части. Бюджетная и возрасчетная. Бюджетная это то, что кормится за счет бюджета, где получают зарплату за счет бюджета. И возрасчетная то все, что само зарабатывает себе кусок хлеба на свою зарплату, на пропитание, на налоги и для финансирования в том числе в бюджетной сферы. И потому уже возрасчетная группа предприятий, она делится и на государственные, и не государственные, и частные, открытые, закрытые, акционерные общества. Но правила игры и законы должны быть одинаковые для всех. Хоть коммунальные, хоть государственные. А, да, а мы говорим частенько о том, что дать работу одним, в, так скажем, ущерб другим. Теперь из наших проблем. Мы многое называли... Вот по закрытию аптек, давайте так. Правый или неправый те, кто говорят о закрытии аптек. Да за нас права, никого не с этим надо согласиться, когда говорим о закрытии аптек. И точно так же прав товарищ из банкового бизнеса, который говорит об открытии. Но что открывается, что закрывается. Месяц тому назад ко мне обратился пятый телеканал сделать телерепортаж о сельской аптеке в сельской так мы не нашли сельской аптеки в Киевской области. Все, извините, к чертовой матери закрыто давным-давно. Потому что прокормить сельскую убыточную аптечную сеть невозможно. И, например, если в Киевской области в сельских аптек было более 250, то на сегодня есть две в Переяславском районе, в бывших Мучевских крупных селах. И, наверное, точка. Остальные переведены в аптечные киоски, в аптечные пункты, во все сходили. Почему закрыли аптеки? От сверхприбыльности. От того, что они давали вот эти вот каши? идите в аптечный бизнес и дайте проституцию. Наверное, нет. А что открывается? Открываются аптеки. Раньше в областных центрах, в крупных городах, сейчас уже пошли бомбить и районные центры, Маши, Паши, Глаши, другие фирмы, оптовые, группы, открывают аптеки. Да. В тех же домах, в следующих подъездах, где существуют после лет бывшие районные аптеки, открывают на рынках, на вокзалах, в выгодных местах. Тем самым гробят тех, кто там работал уже десятки и десятки лет. Ни одна аптека не открыта ни в одном местном на населенном пункте, ни одна аптека не открыта где-то на отшибе. Открывают какие аптеки? Покупают землю и помещения в больницах. Открывают аптеки на территории крупных лечебных учреждений. Да, вот это и есть открытие. Открытие с тем, чтобы угробить все остальное. И это тоже правда, и об этом тоже надо говорить. И нельзя говорить только те права или не те правы. Как правило, сегодня развитие аптечного бизнеса идет за счет того, чтобы угробить давно уже устоявшуюся аптечную сеть, которая несла основную социальную нагрузку своих ребенков, которые отпускали, обеспечивали и так далее. И вот это причины, если говорить о причинах закрытия аптек то снова такие это агрессивная политика оптовых компаний это агрессивная политика направленная на уничтожение крупных торговых развитых фирм фозиш мози какие-то другие они раньше открывали только свои комплексы торговли сейчас они открывают аптеки. но открывают одно за существующее для того чтобы увидеть... Безусловно, имея миллиардные прибыли, можно резинковать цены, безусловно, и можно работать так, особенно оптовые компании, если открывают в районном центре рядом с существующей аптекой. Свою аптеку, в которой для начала делают цены оптовые. Оптовая компания, она же торгует оптовых ценах. Выживет ли та другая аптека? И что это такое? Это мы с вами. Это наш сегодняшний бизнес.